Привет, друзья! Очередной выпуск программы ТВ-Тревел. И не просто очередной, а второй сезон. В этом сезоне мы будем заниматься тем, что искать самый лучший вид для того, чтобы сфотографировать вот эту открытку. Второй сезон будет называться «С приветом для Николаева». Тож, друзі, ми в Києві, а тут можна багато чого побачити, навіть якщо у вас в кишені зовсім небагато грошей. Не вірите? Зараз доведемо. же начнем сегодня наше путешествие. Сейчас мы находимся на Подоле. Подол в Киеве, друзья, это удивительное место. Здесь целая куча всего самого интересного. Но сегодня мы будем искать самый старый жилой дом в Киеве. Конечно же, он находится именно здесь. Сейчас мы с своим оператором на контрактовой площади. Найти ее очень просто. Это станция метро контрактовая. Выходите, находите. Здесь есть памятник Григорию Сковороды. Найди очень просто. Все вам помогут, если вдруг вы потеряетесь, просто спросите, где это. И вам обязательно подскажут. И именно отсюда мы начинаем свой путь. Поділ – це не просто частина міста. Без подолу Київ взагалі не може існувати, тому що це один з найдавніших районів з часів заснування міста. Тут майже кожен будинок вже історична пам'ятка. Потеряться, чесно скажу дуже складно, якщо даже не сказати невозможно. Тому що на кожному шгу є якісь та позначення, є знаки, є есть... надписи. Читаешь и смотришь, где ты находишься Вот, например, прямо сейчас мы находимся вот здесь, где эта красная точечка а Мы отошли от Контрактовой площади совсем немножко И подошли к церкви Богородицы Пирогощи Вот, собственно, и она А это значит, что если мы сейчас немножко еще отойдем и завернем за нее То мы найдем то, что мы сегодня ищем Это самый старый жилой дом в Киеве Церква Успіння Богородиці прогощує християнський храм у Києві доби середньовіччя. До речі, саме цей храм став першою будівлею в Києві, спородженою повністю із цегли, без використання каменю. Взагалі, доля церкви була складною, вона неодноразово руйнувалася, але знову і знову немов фенікс із попелу відроджувалася. Її сучасний вигляд відтворення первісної давньоруської будівлі 12 століття, розміщене біля підніжжя замкової гори на Контрактовій площі. Питання достовірності реконструкції досі залишається відкритим. повернули, церковь осталась там, напомню, где-то мы идем, где-то должен быть этот самый старый жилой Пока я ничего не вижу, какие-то новые дома, но надеюсь, что где-то уже рядом, потому что Google Maps показывает, что мы совсем-совсем рядышком. Ориентир, стрелочка, теперь. Мы его нашли! Нашли, друзья, его очень просто найти. Просто выходишь из тоннеля, и вот он, самый старый жилой дом на Подоле. Идемте посмотрим поближе. Так, в цьому догожителі навряд чи будуть доступні всі блага цивілізації. Проте, уявіть, як воно жити в унікальному будинку, подібному якому немає в усьому Києві. площадь 7. Именно здесь находится дом, которому 256 лет. Друзья, это самый старый дом в Киеве, самый старый жилой дом, где до сих пор живут люди. Он был построен из дерева в 1760 году и через 38 лет перестроен из камня. Может быть, именно поэтому во время пожара, когда горел подол в начале 19 века, этот дом остался цел и невредим. Этот дом знали в Киеве как дом купцов Нечаева, которые были известны в городе своими нечаевскими пряниками. Именно здесь мы сделали свою первую фотографию с приветом для Николаева. Одна достопримечательность Киева – это фуникулер. Обычное слово для киевлян и довольно необычное для нас, тех, кто живет в Николаеве. Кстати, когда только появился фуникулер, когда только его построили, он назывался Михайловский электрический канатный подъем. Вот на этом электрическом канатном подъеме мы сейчас с вами и покатаемся. Київський фунікулер почав свою роботу навесні 1905 року. Перші вагони були зроблені на замовлення в Швейцарії. Ось так за 3 гривні, а саме стільки коштує проїзд на фунікулері, ви зможете доторкнутися до історії. це наш прая фунікулер. Вот он вже пацієнта. мы тоже будем подниматься а, наверх. Пойдем. Мені було, чесно кажучи, трохи страшнувато, адже все ж таки ми підіймалися на висоту 75 метрів, саме така різниця між станціями. А ще напередодні я прочитала про аварію, яка сталася на фунікулері, коли під час ремонту верхній вагон зірвався та зіштовхнувся з нижнім. Правда, люди не постраждали, та й було це один раз в далекому 1928 році, але ж у страху очі великі. на фуникулере, конечно, круто, но немножко было страшно, честно скажу. Но как а, подарок для меня, для такой вот трусишки, вид просто невероятный. Дыхвай, дыхание перехватывает и фотография для света. Люрия, мы поднялись на Михайловскую площадь, именно сейчас я здесь нахожусь. Следующая точка нашего путешествия – это Владимирский собор. Туда мы попадем, если сядем на метро. А до метро нам немножко нужно пройти. Здесь есть станция метро Майданной залежности. Что же путь? Я, вот мы на месте станции метро «Университет». Как я вам уже говорила, потеряться в Киеве невозможно. Здесь куча всяких знаков, табличек, где можно все посмотреть. Нам нужен Владимирский собор. И, кстати, мало того, что он еще указан на карте, я даже вижу его просто отсюда. Туда мы и направляемся. вот мы и на месте, это главный храм украинской православной церкви Владимирский собор. Посмотрите, зрелище просто необыкновенное. Сегодня а нам особенно улыбается погода, потому небо безоблачное, голубое, голубое. А храм, который выполнен таких вот окрашен в желтых и белых тонах, просто светится как солнце. Володимирський собор строили не просто собор в городе Києві, а пам'ятник 900-літтю крещення Русі. Любов Ктіторова краєзнавець місто Київ. Краєзнавець розповіла багато цікавих фактів. Зокрема, про те, що побудувати храм планувалося на кошти прихожан. Строительство идет, ну, такими, можно сказать, быстрыми темпами, но заканчиваются деньги, и все это дело останавливается. Несколько лет храм стоит недостроенный, а затем приходят к такому выводу, что достраивать-то уже его невозможно, потому что нет средств. И тогда обращаются к Святейшему Синоду, что делать? Или средства каким-то образом дособирать, то есть чтобы помогли, или же просто уменьшить это здание. Священный Синод уменьшить постановил. И храм с 13 куполов переводится на 7 куполов. Строительство затянулось почти на длинных 20 лет. Камни, которые были заложены в основу этого здания, не выдержали нагрузки, утяжеления этого храма. И тогда по храму пошли трещины. Нужно было с этим что-то решать. Рудольф Бенгард выводит то, что он переделывает это здание. Приглашают его из Петербурга. Это главный петербургский архитектор. Он появляется в городе Киеве, чтобы исправить а, все ошибки Владимирского собора, которые были сделаны во время строительства и в архитектуре. Это просто неймовірно, когда заходишь до храму, он действительно вражає. Патріарший Свято Володимирівський кафедральний собор це не тільки один з найвеличніших храмів світу. Його справедливо називають храмом музеєм собором шедевров, адже над внутрішнім оздобленням працювали кращі. з кращих. В этом соборе работали не просто мастера, а лучшие мастера, приглашенные из Италии, которые занимались резьбой по камню. В городе Киеве во Владимирском соборе прекрасные такие работы, как называется инкрустация по мрамору, когда в белые светлые тона вставляются более темные. Это сделано кресты, так называемые Наши древние славянские растущий крест, Когда крест заканчивается э, почечкой такой, триединной, она распускается и начинается новая жизнь. Вот это триединное начало этих вот почек, и они завершаются. И сверху семя, которое падает, чтобы прорасти в земле. А что такое крест? Пересечение земного и небесного. Вот это есть крест. То есть с неба падает вот такое семя, оно тоже сделано в образе во Владимирском соборе во всех крестах. Розписи в храме належать пензлям таких знаменитых художників, як Виктор Васнецов, Михаил Нестеров та інші, які перетворили собор в справжню перлину художнього мистецтва. сверху, если вы поднимете глаза, то вы увидите Иисуса Христа, который сверху в главном куполе смотрит на нас, на небе. Черное небо, усыпанное звездами. И сегодня мы четко понимаем и знаем, что это не просто какое-то небо, это киевское небо. Это июльское небо города Киева. Почему? Да потому что именно в июле, 15 июля, вознесся на небеса Владимир. А мы находимся во Владимирском соборе. Я вот и закончилась первая программа второго выпуска программы TV Travel. Надеюсь, что вам понравилось. Мы старались найти самое интересное, что можно было найти за несколько часов в Киеве. Но дальше будет еще интереснее. Оставайтесь с нами.